дорогие друзья, продолжается череда праздничных поздравлений. Я с большим удовольствием приглашаю на сцену почетного гражданина земли Вольской, члена Союза писателей России, лауреата литературной премии имени Николая Егоровича Палькина, поэта Павла Андреевича Булкина. Сказать, родные вольчане, поздравляю вас с этим праздником от Союза писателей и желаю плодотворной работы на благо народа, на благо Отечества и на благо процветания. Вот. И еще раз желаю вам здоровья и радости на этом почетном поприще. Я прочитаю сегодня вам небольшое стихотворение. Это о Волге, конечно, которая живет в каждом из нас, и мы, волгари, гордимся тем. Вот такое вот написалось. Волга, Волга, где твое начало? Ни с Валдая, ни от родника. Ты, наверное, Волга от печали по славянским землям протекла, а не бурлаки с тяжелой ношей, с долей сермяжной своей, протянули стороной нехоженой, к северу, как стая журавлей, вверх тянули, пот смахнув соленый, на ходу полой армяка, удивлялись, до чего привольная, как мечта счастья широка, суждено на берегах селиться и великим людям простым, не святая тихая водица, волжская, что пенится, ярица, сделалась живою на Руси. Сколько ты приносишь и уносишь, и даруешь диво красоты, пол России ты поишь и кормишь, освещаешь пол России ты. Мы тебя смирили, обуздали, загрузили грузами вези, думаем, кумекаем нельзя ли новую поклажей догрузить, обвели железом и бетоном, сделали портовый и морской. Только знаю, думаешь о том ты, как бы снова сделаться собой, той далекой, той беспечно девственной, зарослях дремучих тальника, но возврата не бывает к детству, как бы доля не была горька, потому и мутно половодье, потому и убыстряешь бег, потому что тянешься к свободе, как и всякий смелый человек. Но я верю, Волга, станешь чистой, без мазутных пятен на волнах, потому что помогаешь выстоять в трудных и заботах и делах, потому что, как душа народа, глубока, не вычерпать до дна, мы к тебе приходим и уходим, только ты единственна одна. Пусть потомки на тебя распрудят, отойдут в предание моря, потому что, ох, как надо будет людям полоненная земля. Та земля, где пастбище и лбище, где неспешно все жизнь текла, где зовет кого-то или ищет чудом уцелевшие ветла, простирает ветви для спасения, но от злого ветра горыча в глубину опустится с нею память, как затопленный причал. Невдомек веселым интуристам, сквозь очки взирающим на гладь, что за них отсюда, из России, шатких деревянных пристаней, люди уходили погибать. Сколько их в моем Приволжском крае кануло, исчезло на войне. Звезды никогда не промигают, слезы в полуночной тишине. Пусть не каждый возвеличен славой, а иных и слава не найдет, но они сдревле и по праву гордо именуется народ. Я в его судьбе не разуверюсь, и хулы по свету не пущу, у людского счастья отогреюсь, от людского горя загрущу, а обидят, вынес обиды, принесу и волжскую волну, зашвырну, чтоб люди их не видели, будто бы персидскую княжну. Были, сплыли, нет у вас в помине, да хазара море унесло, и опять светло от волжской сини, на душе от радости светло.
ось Руси, и стрежневая сила, и опора жизни на века, труженица главная России, добрая и мудрая река, вырастила сколько поколений, храбростью известных волгарей. Пред тобою встану на колени, расцелую, нет тебя родней.